Я не буду одевать эту фигню. Ну, в честь моего ДР. Блин, Дик, твой папа такой крутой, он и в живописи разбирается, и Доча, кто Берлин взял? Говорю, кто Берлин? Ты не брала. А кто взял? Я не знаю. Ты представляешь, доча, говорю, кто взял Берлин, а она говорит, я не брала. Меня, если ты взяла, Берлин, скажи папе, да, я взяла. Зачем ты его обманываешь? Я тебе еще поговорю.